24 декабря. Хомс. На территории Сирийской Арабской Республики продолжаются обстрелы жилых кварталов населенных пунктов и террористическая деятельность различных международных банд и группировок. В провинции Хомс, в деревне Аль-Амад, террорист-смертник привел в действие самодельное взрывное устройство огромной мощности, находящееся в припаркованном грузовом автомобиле. Количество пострадавших уточняется. Люди находятся под обломками зданий. Среди жертв много детей, так как террористы специально спланировали место проведения взрыва рядом с зданиями двух школ и на очень оживленной улице. Мощность взрывного устройства, заложенного в автомобиле, по оценкам специалистов, составила не менее 3 тонн в тротиловом эквиваленте. Продолжаются спасательные работы и разбор завалов. Алеппо. В городе Алеппо во время очередного варварского обстрела реактивные снаряды попали в жилой дом и находящийся поблизости склад. 5 человек погибли на месте. 13 человек получили ранения различной степени тяжести. Среди погибших есть маленькие дети и женщины. Врачи прилагают все усилия, чтобы спасти жизнь пострадавших. В результате обстрела вспыхнул большой пожар, который удалось быстро потушить, однако ближайшим строениям нанесен огромный ущерб. Аль-Хасаке. В Аль-Хасаке террористами также был взорван припаркованный автомобиль. По счастливой случайности жертв не было. Большой материальный ущерб. В восточном районе Аль-Хасаке наблюдателями была определена позиция бандитов, с которой велся обстрел города. В результате предпринятых мер банда, состоящая из 7 террористов, была полностью ликвидирована. Изъят автомобиль, который использовали бандиты, их оружие и средства связи. Проводится расследование. Дейр-эз-Зор. На одном из армейских блокпостов на въезде в город Дейр-эз-Зор военнослужащие заметили подозрительный автомобиль и попытались остановить его. Террористы, находившиеся в автомобиле, не желая попасть в руки правоохранительных органов, за 100 метров до поста взорвали пояса смертников, которые были у них. Жертв нет. В провинции Дейр-эз-Зор банда фронта Аль-Нусры пыталась атаковать расположение одной из воинских частей. Своевременными действиями военнослужащих атака была отбита, а все террористы уничтожены. На месте боя изъято большое количество оружия и боеприпасов нападавших. Хомс. В провинции Хомс, в районе Аль-Карабис, с помощью информации, полученной от местных жителей, в результате засадных действий была полностью уничтожена группа бандитов, которая пыталась вырваться из окружения. На месте засады изъято оружие и боеприпасы террористов. Латакия. В провинции Латакия продолжается контртеррористическая операция по уничтожению международных террористических банд. В районе Слынфе весь северный участок сирийско-турецкой границы находится под контролем сирийской армии. Войсковые подразделения расположены на постах и наблюдательных пунктах, полностью контролируя ситуацию в окрестностях населенного пункта Сальмы и ближайших 11 деревень. Специальные команды проводят плановые разведывательные и засадные мероприятия в местах вероятного появления террористов, а также тщательную проверку этого района. Для обеспечения контроля над местностью, своевременного предотвращения любых действий террористов и повышения мобильности подразделений задействованы вертолеты армейской авиации. Появляются все новые сведения о том, что террористы отправляют захваченных и пленных людей на территорию Турции, где у них, помимо их воли, хирургическим путем изымаются различные внутренние органы. В полицию Сирии обратился молодой человек, который также насильно был отправлен в Турцию и прооперирован в одной из больниц. У него была изъята почка. Он рассказал, что обычно после подобных операций людей убивали, особенно тех, у кого было слабое здоровье, но его почему-то не тронули.
Его послеоперационное состояние было нормальным. Ему удалось спастись. Агентство «Анна Ньюс», Марат Мусин, Игорь Надыршин, Андрей Филатов, Василий Павлов, Виктор Кузнецов. Сирия.